последнее время стали часто нарушать наши обычаи. Команда имеет право собраться и поговорить. Мы появимся неожиданно и эффектно. Эх, вот бы мне бы тоже бы научиться бы по обмену какими-нибудь премудростями. Море волнуется раз, море волнуется два, море волнуется три, морская фигура замри. Нам нет преград ни в море, ни на суше. Главное, она еще мне будет рассказывать. Вместе с вами я в течение суток с теми, кто танцует на голодный желудок. Танцуй, отрывайся и пой со мной. Что такое? В чем дело? У тебя прикид неформальный, а я тихо молчу. Товарищ официант. Да, слушаю вас. Дайте мне стакан чаю и бутерброд с сыром. Может, просто ты ненормальный. Ну, дома надо чай-то пить. Слушай, надо к врачу. Это что, все? Если хочешь быть богатым, если хочешь быть счастливым, оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем. Это уже без меня. Кирк, несчастная! Нам бы всем на дом. Там бы пить вино. Там под океаном, трезвый или пьяный, не видно все равно. Легко на сердце от песни веселой, она скучать не дает никогда. И любит песню деревни и села, и любит песню большие города. Ох, вот он, благодарный зритель. Печалится, понедельник пройдет, не заметь, как пятница, выходные не придет.